Тайны старого камина. Сказка «Засыпайка» бабушки Яны. Нет худа без добра. Или «Калиспера фотьяму». История, в которой Иоанна узнает, как тушат пожар огнем, и рассказывает братцам-лисам новую сказку, да на старый лад. Сегодня в Афинах так похолодало, дружок, что папа Иоанны растопил камин пожарче. Иоанна отсела от огня подальше и стала читать сказку о петушке и волшебных жерновцах. Знаешь, что такое жерновцы? Жерновцы – это два тяжелых плоских камня, между которыми зерна пшеницы, ржи и других злаков перетирают в муку. А из муки, малыш, знаешь, что пекут? Ну, конечно, блины, пироги и даже тот самый тортик, что дарили тебе на день рождения. Читает Иоанна свою сказку, а сама в камин поглядывает. Где ее Пиф и Пав? Огонь горит ровно и жарко, но огненных лисят как не бывало. Может, они мне приснились, с грустью подумала девочка. Но тут же услышала из камина знакомое «тяв-тяв-тяв» и увидела огненных братьев-лисят. «Калиспера фотьяму!» – радостно воскликнула Иоанна, что на греческом значит «добрый вечер, огонь мой!» «Где вы пропадали так долго? Я вас заждалась!» «Если бы мы не пропали, — сказал ей Пиф, — на время, — добавил Пав, — то вон тот прекрасный лес, что видишь ты за окном, пропал бы навсегда, — сказал Пиф. Сгорел бы начисто, — добавил Пав. Там был пожар, я знаю, — сказала Иоанна. Это вы его устроили, безобразники? Строго глянула девочка на огненных лисят. Нет, глупая, — возразил Пиф. Мы его тушили, — по слогам отчеканил Пав. Как это тушили? Не может быть! Вы же сами огонь! Все верно! А ты знаешь, как тушат лесные пожары встречным огнем? Нет, расскажите, — попросила девочка огненных братцев. Ну, смотри, что кладет твой папа в камин, когда его разжигает? — спросила Иоанна Пиф. Дрова. А зачем? — спросил Иоанну Пав. Ну, без них огонь гореть не будет. А почему? — не унимались лисята. Иоанна только руками развела. Не знаю. Да потому что дрова — это наше топливо! Хором завопили братцы-лисы. Ну что такое-то ваше топливо? Со слезами в голосе спросила Иоанна. Это наша еда, как для тебя бутерброды с сыром, сказал Пиф. И мороженки, пироженки, облизнулся Пав. Ну, и при чем же здесь пожары в лесу? Вернула лисят на землю Иоанна. А при том, огонь в лесу питается чем? Спросил Пав. Деревьями да опавшей хвоей, опережая Иоанну, затявкал Пав. Знаешь, как они горят, когда их пожирает пламя? Это просто бегущая стена огня. И если ее не остановить, она съест по пути и леса, и дома, и покатится с гор до самого синего моря. Так как же ее остановить? В отчаянии спросила Иоанна. Ну, кто-то
самолетов поливает такие пожары водой, сказал Пиф. А мы пошли огню навстречу и выжгли сухую траву до деревья по самый корешок, добавил Пав. Но зачем? По-прежнему недоумевала Иоанна. Затем, что лесной пожар докатился до нас, и у него кончилось топливо, сказал Пиф. Нечем ему стало питаться, понимаешь? И он потух, торжественно закончил повесть Пав. Мы сами там чуть не умерли с голоду, пока не спрятались в коробке со спичками. Спасибо твоему папе за сухие дровишки. Знаешь, какие вкусные. Теперь мы сыты и... Расскажи нам новую сказку, потребовали огненные братцы. Ну, что ж, согласилась Иоанна, слушайте. Жили-были старик со старухой, и были они бедные. Опять про людей, тяп-тяп, недовольно затявкал Пиф. Давай-ка про нас, присоединился к брату Пав. Иоанна на секунду задумалась, улыбнулась и начала сказку заново. Жили-были старый лис да старуха лиса, и были они бедные. Даже когда в их доме появилась внучка-лисичка, еды от этого не прибавилось. Лисы не хотели охотиться на зайцев да мышей, а грибы и ягоды в лесу зиме-то закончились. «Пойдем, лиса, соберем на поляне желудей и будем их есть», — предложил старый лис. Так и сделали. А вернувшись домой, не заметили, как один желудь скатился со стола, упал на пол, а оттуда закатился под пол. Однажды заглянула лисица под пол, а там из желудя росток появился. И потянулся молодой дубок вверх. Лис сначала прорубил для него дыру в полу, а потом и в крыше дома своего. И дорос этот дуб до самого белого облака. «Теперь нам не надо ходить в лес за едой», — сказала лиса. «Заберись-ка, муженек, на наш дубок, да собери там желудей, туесок». Лис и полез на дерево. Лес, и долез до самого белого облака. Стал по облаку похаживать, глядь, сидит перед ним петушок, золотой гребешок, а рядом жерновцы. «Жерновцы?» — навострил свои ушки лисенок Пав. «А что это такое?» — поднял огненный хвост трубой его братец Пиф. «Это такая домашняя мельничка», — сказала Иоанна. «Два тяжелых круглых камня, между которыми зерна пшеницы, ржи и других злаков растирают муку», — с интонацией профессора-ботаника пояснила девочка. «И откуда она все знает, дружок, а?» «Взял старый лис петушка и жернова с собой», — продолжила Иоанна. «Спустился с дуба и говорит лисе: смотри, что я на облаке нашел. Давай хоть желудей на наших жерновцах намелем, себя до петушка накормим». Стала лиса жернова крутить, а оттуда не мука, готовые пироги да блины посыпались. И зажили с той поры лис, лиса, да внучка мала. Петушок золотой гребешок с ними лучше не бывает. Гостей пирогами угощали и себя не забывали. Однажды заглянула к ним на огонек кикимора болотная. Угостилась блинами с мясом и говорит: «Продай мне, лис, твои жерновцы».
Тот, понятно, не согласился. Тогда Кикимора схватила, как вор, жерновцы со стола и в болото свое убежала. Пригорюнили старый лис да лиса, и внучка-лисичка опечалилась. Один петушок, золотой гребешок, бодро их утешает. Ко-ко-ко, конечно, Кикимора не права, но не горюйте, лис да лиса, не печалься, лисичка, сестричка, верну вам жерновцы, вот увидите. Полетел петушок на болото, с самой высокой кочки закричал: «Ку-ка-ре-ку! Отдай, Кикимора, жерновцы!» А Кикимора-то уж гостей созвала, и пришли к ней Кощей Бессмертный, Баба-Яга, Водяной приплыл, да лихо одноглазая прилетела, хоть его-то и вовсе не звали. Поймала Кикимора петушка и кинула его в болото, где поглубже. А петушок, знай, пьет болотную воду, да приговаривает: «Носик-ротик, пейте воду, носик-ротик, пейте воду, пейте воду, пейте воду, пейте воду!» Так и осушил болотце, вскочил на самую высокую кочку и закричал: «Ку-ка-ре-ку! Отдай, Кикимора, жерновцы!» Кикимора велела разжечь костер до небес, поймала петушка и бросила его в самый огонь. А петушок в огне-то не горит, а зная приговаривает: «Носик, ротик, лейте воду, носик, ротик, лейте воду, лейте воду, лейте воду!» Костер погасил и устроил Кикиморе такой потоп, что гости ее разбежались. Да сама она забралась на дерево и дрожит там от страха. Схватил петушок краденые жерновцы и домой полетел. Дома встретили его лис да лиса, да внучка мала, счастливые. Так закончила Иоанна свою сказку. Глядь, а от огненных лисят уж и след простыл. То ли уснули где, то ли снова лесные пожары где-то тушат, стараются. Да и нам, малыш, не пора ли спать? Иоанна, гляди, уже спит в своей спаленке. Не снится ей удивительный сон, будто гуляет она по тропинке лесной, то ли девочкой, то ли лисичкой. Слышит чутко она, как ветер шумит, как скрипят стволы, как дышит листва на деревьях. Пригляделась, а это не листья, живые сердечки на ветках растут, на ветру качаются и стучат с любовью: тук-тук, тук-тук. И такая любовь вокруг разливается.